Є підтвердження, до речі, про удари, які були на початку червня, в Волгоградській області, Ахтюбінськ. Ми з вами про це говорили. Є підтвердження наступне, що там таки влучили це, кажуть самі кремлівські джерела і пабліки. Що Су-57 таки був серйозно ушкоджений. Пригадую Су казав, мінімум дві машини ушкоджені. Самі ж окупанти кажуть, що одна машина дуже серйозно пошкоджена. Вона або повністю не буде працювати, або потрібно мінімум, мінімум півроку, Аби її довести до якогось ладу, щоб вона почала знову літати. І також раніше цього не було відомо. Самі ж кремлівські джерела кажуть, що на Хтюбінську було вражено також панцир С-1 і комплекс С-300. Це опять 600 ж 600-700 кілометрів. же аеродром, і, опять же, на Волгі, як і Енгельс аеродром. Тобто, це чуть сіверніше Астрахані. Ахтюбинск, это там центр переподготовки, там же и были суд, суд 57-е. Уничтожение тогда производилось с помощью беспилотников. Опять же, беспилотники, ну да, они могут нанести поражение, но только не уничтожение, если полностью говорить. То есть беспилотник, ну максимум может нести, даже если самый крутой из наших, которые есть, вот Минзи, допустим, или там Цесны, они могут нести там одну авиационную 100-килограммовую авиабомбу опять же, точечное поражение только тех э, бортов, которые находятся рядом, максимум двух. А для того, чтобы накрыть э, полностью накрытый аэродром, надо заходить с э, боезапасом кассетных боеприпасов, то есть суббоеприпасов, которые могли бы накрыть площадь, естественно, вывести из строя авиационную технику. Но, тем не менее, даже один, даже один поврежденный Су-57 даже если они его поставят на крыло, он реально летать не будет. Ни один летчик на такого рода повреждения, на такого рода самолет ну, не сядет или будет, будут садиться, поднимать воздух самыми последними. Инженерно-технический состав, командиры эскадрильи будут засовывать его в конец списка и только по большой нужде будут его в воздух поднимать. Почему? Потому что после таких повреждений, когда рядом взрывается в боекомплекта, еще начиненный взрывчатыми элементами, однозначно остаются не, не восстановленными некоторые узлы, агрегаты самолета, потому этот самолет он уже обречен. Можно его уже списывать со счетов. Второй самолет, о котором говорил Юса, вот он, может быть, был поврежден допустим, на излете этими повреждающими элементами, его попытаются, по крайней, то есть так поклевало, по крайней мере, но ну, опять же, его по, по большому кругу запустят на восстановление. То есть будет практически весь самолет перебираться дальше э, система восстановления и испытательных полетов, и опять же его поставят, опять же, в конец списка. Поэтому можно говорить, что два, два самолета СУ-57. Вичерпнути із бойового діжурства, ну уж дуже надовго пане Романе. І тепер по нашій авіації заявлено наступне: що удар відбувся при фронтовій зоні. Це є лівий берег, Васильівка. Я пригадую, в 23-му році в цьому напрямку також відбувались певні контрнаступальні дії збройних сил України. Однако кілометрів орієнтовно від лінії бою заявлено, що міг 29-й провів-два удари керованими авіабомбами. Ну, бачимо, це є саме місто, і удари такі справді прицільні є. Чи справді це може працювати міг керованими авіабомбами? А у нас несколько мигов переоборудованы под э, подъем в воздух крыла, э, кабов, так называемых. Их, их можно называть кабами, то есть корректируемые авиабомбы, планирующие авиабомбы. GBU-39. Э, уже несколько фото в свободном доступе было. Именно МИГ-29. Э, пять точек подвески использовано под э, крепление GBU-39. А это авиабомба, планирующая, которая в принципе может до 110 километров э, планировать, если ее поднять на высоту там больше 10 километров, разогнать на около до около звуковой скорости, то есть как раз, скорее всего, и, кстати, взрывы примерно 90 килограмм в боевой части, то есть это, это как раз боевая часть GBU-39, потому не исключая, что это была эта авиабомба, она действительно планирующая, она неуправляемая, немножко неправильно mm -hmm. управляемая, это когда идет телеуправление, допустим, на, на прямом управлении летчиком, это, кстати, вот как Х-59, Х-69 у россиян. У нас тоже есть такие ракеты. Но это, скорее всего, планирующая авиабомба, которая идет по заданным GPS-координатам и выполняет боевую задачу. Круговое вероятное отклонение у нее несколько метров. То есть она 90 килограмм боевой части выполняет. Мы видим вот сейчас то точное попадание такой авиабомбы. Может быть, может быть, хотя по взрыву этого не скажешь это еще могла быть допустим тот же хаммер то есть это mm -hmm. это тоже корректируемая авиабомба планирующая которая может быть могла быть запущена только су-25 пока у нас только су-25 хаммер работают но там боевая часть 250 кг, она, она раза в два два с половиной больше взрыв, чем вот тот, который мы на данный момент видим. Ну, я просто для понимания mm -hmm. процесса, у нас очень много сейчас есть уже э, авиационных планирующих авиабомб, тем более у нас еще есть джедамы, джедамы – это обвесы для наших старых авиабомб, ФАП-250 у нас, много этих ФАП-250, ФАП-500. Вот джедамами – это крылышки, если так для понимания крылышками обворачивают, то есть э, зацепляют авиабомбу, и она планирует. Потому у нас как минимум есть три сейчас э, механизма э, в планирующих авиабомб. Это GDAM, это GBU-39 и это Хаммер э, французский. Э, причем э, есть еще одна, э, ну, по крайней мере, информационном потоке это было и, может быть, это работает. GLSDB, это та же GBU-39, то есть планирующая авиабомба, только которую в воздух поднимает не самолет, не МиГ-29, а разгонный блок М26 из Хаймерса, он также разгоняет, поднимает воздух, разгоняет на 10 километров, разгоняет эту планирующую авиабомбу, она дальше раскрывает крылья и идет, в принципе, по такой же траектории, если была бы сброшена из самолета. Потому как минимум 4 механизма, 4 каба у нас уже, в принципе, есть. Но надо еще больше, дело в том, что надо масштабировать эти удары. Сейчас есть информация о том, что украинские предприятия эти крылышки начинают делать сами. Ну, то есть типа, как и И у нас будут корректируемые авиабомбы, как минимум ФАП-250, которых достаточно, еще раз повторюсь, количестве, которые будут выполнять эти боевые задачи. А уже ФАБ 250 может практически все самолеты, которые у нас есть, которые могут поднимать. Достаточно количество тонн в бойовій части. Як мінімум 4 у нас самоліти є, які можуть с СВАБ-250. Пане Романе, це наша працює. Ну, звичайно, ж не мовчать літаки ворожі Росії. Заявлено наступне: в районі Липці це Харківський напрямок. Пане Романе, начебто росіяни вперше застосували ракету ФАБ-3000 М54. Чим вона відрізняється від попередніх ФАБів? Тим, що просто має бойову частину, потужнішу? Ну, да, це трьохтонна яка, ну от, По поводу ФАБа. Дело в том, что ФАП 3000 их в достаточном количестве у россиян. Есть старая советская авиабомба, есть и тройки, есть и девятки, и девятитонные, свободно падающие авиабомбы. Но дело в том, что зайти, чтобы сбросить свободно падающую авиабомбу, допустим, под, под лице, это сложновато. Скорее всего, это был КАП, то есть управляемая уже планирующая авиабомба которую россияне сбросили показательно. Причем это уже подтверждено и нашим генштабом, и россиянами это подтверждается, что это именно трехтонная авиабомба. Такого рода авиабомбами россияне бомбили Мариуполь в свое время, но свободно падающими. Ну, то есть они выходили на Мариуполь, бомбардировщики, и сбрасывали под себя эти авиабомбы. И «девятка» тоже была там сброшена на «Азовсталь». Вот сейчас они, скорее всего, уже запустили производство управляющих элементов, планирующих элементов управления и под трехтысячник. Дело в том, что, во-первых, она, естественно, не пропланирует там 70 километров. Это нереально, просто тяжелая авиабомба, мы несколько десятков километров. Мы можем перехватывать даже сейчас, если будет даже одна, одна пара пусковых установок «Патриот», мы можем эти су 3 которые могут их сбрасывать, перехватывать эти бомбардировщики и Су-24. То есть, по большому счету, подойдут F-16, подойдут Патриоты. Я думаю, мы как раз уйдем от этой проблемы для нас. То есть, самолеты не смогут выходить с этими авиабомбами в точку сброса они просто к ней не подойдут. Потому вот сейчас у россиян есть окно возможностей, пока F-16 к нам э, не зашли, это окно возможностей дает россиянам Белый дом пока, по крайней мере. Ну, но это видно, что нам F-16 не передают для того, чтобы россияне могли э, дойти до границ Луганской и Донецкой области или как-то поджать в том числе и по Харькову. Ну, Харькова они двигаться, конечно, не будут, но вот э, задержка с передачей F-16 это попытка удержать украинские войска или оттянуть их, практически формируя линию боевого соприкосновения, формируя ли, ли, линию фронта, практически оттаскивая нас от россиян, то есть давая возможность им продавить наши войска на Восточном фронте. Основная задача, которая у россиян есть, чувствуется. Вот это 21-22 года договоренность между Белым Домом, и Москвой о том, что Крым и Донбасс передать россиянам в полном составе. То есть это значит, что россияне должны выйти на границы Донецкой области. Ну, посмотрим, как у них это получится. Я думаю, уже ситуация выдавит F-16. И сейчас мы видим передачу тех же «Патриотов» и полностью установок, и есть пусковые установки нам Нидерланды передают. По крайней мере, я думаю, хотя бы один блуждающий «Патриот» мы опять сформируем, и начнем отстреливать российские Су-34 с этими кабами.